Ребят, всем привет! На обслуживании Lanos 1.5. По данному автомобилю надо будет поставить проставки под передние стойки, под опорные подшипники. Опорники здесь стоят от Nubira на Lanos. И, в общем, основная причина ремонта: с левой стороны идет характерный сильный стук. В общем, здесь по ходовке шаровые, тяжки, втулки стабилизатора, наконечники, сайлентблоки. Все здесь менено, здесь все хорошо. Единственное, что я нашел и что я увидел, сейчас постараюсь вам показать. В общем, получается стабилизатор, ухо стабилизатора. И вот там вот, я уже пальцем протер, короче, там трещина. Там идет точечная сварка, и на этой точечной сварке держится закладная пластина, к которой прижимается ухо стабилизатора. То есть втулки стабилизатора здесь тоже новые стоят. И точно так же по правой стороне, вот здесь вот будет получше видно, вот тоже я пальцем тиранул. То есть вот здесь вот трещина, вот туда вот дальше идет трещина, там тоже, если, короче, от грязи очистить, тоже есть трещины. Короче, вот их надо подварить. Так все остальное по ходовке в полном порядке. А сзади получается как бы торсион внутри балки идет, и он, короче, он играет вот в этом месте. Надо будет вот это тоже разобраться с этим моментом. Так, снял заднее правое колесо и показываю вам, в чем дело именно по этому торсиону. То есть образуется зазор сверху, снизу, и торсион и издает вот такие вот звуки. Лечится это, выкручивается болт, и либо сверху, либо снизу подбирается шайба, подглаживается, и все это притягивается. То есть, если шайбу не подложить, а пробовать утянуть вот это вот, ну, саму вот эту вот часть, ничего не получится. Надо только шайбу подбирать. То есть, делаю это и с правой, и с левой стороны. Итак, подложил шайбу. Вон она. И теперь все отлично. Теперь не болтается и никуда он не двигается. То есть стоит жестко, так как и должно быть. Все то же самое проделываю с левой стороной. Хотя, в принципе, стучало только с правой, ну, чтобы уже наверняка лучше туда заглянул. И хорошо, что решил и левую сторону посмотреть. Здесь ситуация ничем не лучше. Так вот тоже ходит этот торсион. Так, с левой стороны тоже шайбу подложил. Все смазал, все затянул. Так, разобрал левую стойку, снял. В общем, наварил на нее удлиненные шпильки уже под проставки. Теперь стойку можно ставить на место. По правой стороне это уже все сделано. Здесь уже стойка стоит с проставкой. Левая стойка собрана. Вот так вот машина выглядит с проставками. Ну, в принципе, ну, зад чуть-чуть, буквально там на несколько сантиметров выше. Также проварил места крепления точек. Вот так вот это выглядит с правой стороны. Так, и вот так вот с левой. То есть проварил и помазал все сварные, так сказать, точки. Подкрасил, помазал. Также на данном автомобиле установлен новый натяжной ролик и новый ремень кондиционера. Такой вот видеоотчет по данному автомобилю. Ну а на этом все. Катаемся, не ломаемся. Всем удачи. Пока.